Я приветствую вас на канале Сила в рыбалке. Приехал я опять в деревню Арносталиха. Там вот деревья видать. Там один дом всего, или два. Приехали мы вот с утреца, а здесь рыбачит Василий Степанович. Василий Степанович, здравствуйте. Он вторые сутки пошли курить бамбук. Рыбы нет. Не совсем. Прошлую рыбалочку, если кто смотрел, рыба была. А я приехал с своим родственником. Ананда Сергей Анатольевич, который лысый. Это ж надо и обскорбить, а Ну что это же Вин Дизель. Это же Вин Дизель. И вот тут за машиной опять прячусь, потому что вон видно, может, вам, что волна офигенная. Ну и Сергей Анатольевич приехал не один. В сопровождении своей любимой. Вон она с книжкой. Алла, покажи книжку. Вот она рыбачит с книжкой. Все вообще по красоте. Ей рыба нафиг не нужна. Но ее тут и вроде как и нет. Василий Степанович тут сутки отсидел. Андрей Андреевич вот там вот, получается, бамбук уже весь скурил, докуривает. Ну, они даже нам бамбука не оставят, потому что весь скурили. Не знаю, постоим часок какой-другой. Если вообще будет глухо-глухо, возможно, куда-то попрем. А куда? Не знаю, на Дубасы. На Дубасы, там течение надо быть. И что? А, ну на Думику-то еще. Ну, в общем, подумаем. А пока отдыхаем, кайфуем, отдыхаем, рыбу не ловим. Но если что-то поймаем, покажем. Вот такого. Серега, ты хочешь рыбу поймать? Конечно. Сейчас, Он сейчас хочет, пойдет. он хочет рыбу Я поймать. сейчас только кофе глотну. Да. Там мне просто передышку дают. Да. И все. Да. И начнем мы с ним. В общем, Василий Степанович сильно расстроил нас. Ну, ты сазана поймал, да? Да. Вот он сазана поймал. Что так, насколько приблизительно? Килограммов 5. Чего? О, брешет, да. Вроде уже взрослый мужчина, зачем? Витя, грамм 600. Как пацану так вот. 700, может 800. Вот такой? Да. Позоришься. Карасики 3. А Андрюха сейчас сколько? Килограммов сазан. Ну, за килограмм. Оба два? Андрюш, 2 за килограмм. Сазан. Короче, видите, и сазана крупного нет. Ну. Ладно, ждем. Вот он, Василий Степановича, улов за сутки. Сазанчик черный сверху. Ой-ё. Поклевочка. Офигенная поклевочка. Ты что, руками будешь ловить? Да ну нафиг. Руками не поймаешь, тут надо бежать мне. Чё он? Серега, показывай. О, грамм 800. Ну такой красавец. Все, Серега в шоколаде поедет с рыбой в Омск. Иди закидывай. Нет. И на тот он клюет. Фух. Малеха не родила. Что-то там. Ой, оторвал, наверное, крючок. Не оторвал. Что-то Серега тащит. Небольшенькая.
Ой-ой-ой, на такой крючок. Это же капец. Ну-ка, дай-ка, гляньте. Тут крючок, как его голова. Офигеть. Клевон, прям по клевон. Да по колокольчик ты. Что-то Иля ветрище раздулся, капец. Серега тащит рыбу, прям настоящую, наверное. Ну, крупненький должен быть карась. Давай, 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 давай. Вот сазанчик. Сазанчик. Ставь. Вот такой. Ай, красавец. Грамм 600. Берем. Грузи. Кунь, что-то рассказал он тебе, Серега. Рассказал. Ух ты! Ой-ой-ой. О, загибало, так загибало. Там у тебя жиденький еще. Где, блядь, не вижу тебя. А вон он-то. Ну еще байтран, блядь. О, сазанчик. Ну, отличный. Что ты там Да сними этот колокольчик. Кто там говорил? Лысину обещал. Лысину обещал поцеловать ему. Ну это что это килушечный? Надо. Я ж тебе говорил 5. Отдай обратно, блин. Мы же на 5 договаривались. А это килограммчик, что это? Так себе. Ну, как ты, шипсдон? Ну и то, а дергал, блин, да здесь слабенькие. Да. Удилище. Зато красивый. Что-то Серега тащит опять. О, наш друг. Так вот, ребят, делать нельзя. Так спиннинги потом ломает. Надо тычку ставить. А что ему не его спиннинг, можно и на землю кидать. Поклевочка была. Ну что, есть все? Все тот же. Все тот же, Серега. Ты таких мелких ловишь? Не знаю, я бы даже не вставал бы. Но у тебя уже тут нормально прибавилось, да? Можно жарить уже. Там туча вообще нехорошая. О, фига волну как удает. Опять сазанчик? Нет. Карасик? Ну хороший. Да. Прям сазанчик. Ой, фу, карасик. Молодец, Сергей Анатольевич. Молодец. Тот у меня первый, который был еще больше этого. Вот это гнет сазан. Это был сазан, загибал конкретно. Ну и где он? Ты че уходишь-то сам? Сам-то не уходи.
Загнул. Там два, наверное, карася. Нет, сазан. Ох ты, красавчик. Ну это уже за килограмм. В такой ветришь. Не убрал. Не убрал карася. А, карася ты забыл убрать. Ну-ка закажи нам его. Ну отличный, отличный. Вообще красавец. Ну чуть больше килушки. Молодец, Сергей Анатольевич. Ну загибало, конечно, неплохо. О! О! О, Серега довольный. Вообще довольный, как слон. Эх. Ветер просто ураганный. Ураганный ветер. Там горит что-то. Серега, он мутит следующую. Мы же друг друга не слышим. Вот такой будет ролик у нас. С ветром. Ну, поклевочка. И тут поклевочка. И там поклевочка. Ты посмотри, что творится, да? Он тут подождет. Там, наверное, хорошие у Сереги. Ну, это мои спиннинги. Так как он приехал сдалека. Серега, тут у тебя. Бросай, бросай. Давай, давай, давай. Угу. Что там? Ничего, по-моему. А как ничего, если он гнет как? Гнет хорошо. У тебя, конечно, спиннинг этот. Он не один там. О! 5, Да ну нафиг! 4. 4 карася, прикиньте. 4 окунь. Окунь один. 3 карася и окунь. Ну ты, Серега, даешь в стране угля. Это я понимаю, рыбалочка. Блин, я не могу поднять их даже. 3 карася и окунь. Вот это я. Вот что ты. Василий Степанович с утра был, уехал с тремя карасями за сутки с 3 карасями, а Серега в одно удилище 3 карася. Вот так вот. Ну чё, сейчас будем ждать следующую. А, хорошо легла, Серега, вообще, тут куда надо. Ты давай быстрее, то сейчас опять там клюнет. Ты вот это брось. Я же, видишь, занят. Я оператор сегодня. Поклевка с сазанием была. Не успеваю саму поклевку снять. Карась! Ни хрена себе карась! Твою мать! Ну тут за кило, наверное. Да. Карась темовский. У меня тот почти такой же был, чуть меньше. Первый. Давай завесим. Да нет у меня весов. У меня есть. Давай. Он уже зафиксировал. Кило 30. Пойдет. Серега, вон, смотрите, что творит.
Он догнал карася. Я в машину сел подвести итоги по рыбалке. А он догнал карася. Серега, тащи сюда! Офигеть. Он его в воде сошел, он его догнал. Офигенный. Я, короче, сел в машину подвести итоги. Потому что на улице поднялся просто ураган. Офигеть. Получится, да? Ну, Офигеть. Сереги не Ну видно. опять такой прекраснейший. сошел и лежит. Я думаю, куда он побежал в воду. А он его ловить побежал. Поднялся вообще ураганище конкретный. И в лицо нам. Я вот в машину сел посидеть маленько, хоть от ветра отдохнуть. А Сереге по барабану. Тут и какой-то с сыростью, и дым, и туман, и пыль. Все поднялось. Ужасная погода. А мы рыбачим. Итоги. 4 сазанчика таких. Ну, до килограмма. Ну, нормально. И карасиков несколько штук. Сереге я доверил свои спиннинги, его спиннинги. Справляется. А вот тебя там еще не сдуло? Сдувает. Сдувает потихоньку. Человек отдохнуть приехал на природе. Скоро все ветром сдует. Ты куда пошел? Сереге по барабану. Ураган этот, ему пофиг. Какой тут поклевки увидишь, как он вообще увидит. Ну когда сазан загибает, тогда видно хорошо. Ладно, много болтаем. Подписываемся на канал. Ну вот такой вот вариант видео рыбалки. Что снимаю. Блин, вот когда загибает, не успеваю включать. Я снял поклевку, но Серега быстрее подбегает к спиннингу, подсекает, чем я нажимаю на кнопку включить камеру. А вообще вот так вот все. Классно. Отдых, бешеный отдых. Вообще. Все, ждем еще поклевок. Офигеть. Вот это загибал опять. О, 2. Один сазанчик и карасик. Сазанчик грамм на 600. Меня сдувает, я аж стоять не могу. Ну чё, классно. А карасик, видать, давно сидел. Ну вот. В такую погоду еще и ловим. Офигеть. Ну загибал, конечно, что там говорить. Хоть и небольшой сазанчик, огнул конкретно. Ну, Серега, в кошелочку. Как мое кресло валяется. Серега ходил любимой хвалиться. А, Серега доволен. Что ты? не один, Нифига себе, говорит, нету ничего. они чувствовали. 2 карася тащит, говорит, не, нету ничего, вообще нет. А, Вообще нету, конечно. этот забарился. Один забагрился, один клюнул. Вот так. Нормально. Да, ждем еще. Чуть, а парочками-то. Вот это загнул, так загнул. И ручку сломал, Серега. Пришлось бежать по берегу. Вот это загнул. Фух, малеха не родил. Блин, ручка сломалась, ё-моё. Ну я там плюхнулся. Тихо ты. Не матюкайся. Своя катушка. Нормальная катушка.
Что, тоже без ручки, что ли? Ну иди. В руку бери. Ага. Я тебя засниму. Потом сделаем. Хо-хо! Вот так вот, да. Ну, подушечку. Ну, полторашки точно, 100%. Ну, не будем важить, ладно. Давай в кошелочку тащи. Я помогу, пошли. 2 сразу гнёз. Сел в машину, чтобы рассказать, что произошло. Клюнуло сразу один за одним сазаны на спиннинг. Один на кормушку с прикормкой, один просто на донку. И обе катушки сломались. Вытаскивали веревкой. А что здесь звенит, не пойму. Там ураганище на улице, капец. Чтобы вот вам об этом рассказать, сел в машину. Потому что там невозможно. Но все равно, пусть будете материться, что ветрища. А как по-другому? 2 сазана поймана, вытаскивали просто не катушкой, а леской, руками. Убегал, первого сазана убегал от берега, чтобы достать. Ручка одна сломалась. На втором спиннинге тоже ручка сломалась. Капец, тут и пыль, тут и непонятно что. Там он что-то горит и дым. Ужас какой-то. Но мы еще будем рыбачить. Может, еще парочку сазачиков поймаем. Вот так вот. Так что и сразу извиняйте за качество. Все ужасно, тут просто невозможно снимать. Что-то брынчит и брынчит всю дорогу. Не пойму, что где брынчит. Ну ладно, пойду на улицу. Что, прям хороший? Хороший кто-то. А где? А где? Вот он. Сазанчик небольшой. Карась. Карась. Хороший карась. Да что-то куда он денется? Футбол поиграем. Капец он там запутал. Кого ты тащишь? Директор 2 опять. На пасашок, так сказать. Мы уже собираемся, потому что засохли. Серега 2 карася вытащил офигенных. Серега, красава, чё? В общем, собрались мы. Уже уши даже мерзнут от холода. Невозможно, в общем. Не снимать ничего, нифига. От ветра вообще ниоткуда не спрячешься. Вот он-то наш улов. Вот мы собрали свой мусор. Да, не только свой весь собрали, все тут чистенький. За собой мусор никогда не оставляем. Мусорок собрали. Короче, прям до дома. Увидимся на следующей рыбалочке. Я думаю, погодка будет получше, чем была. Всю рыбу ловил Сергей Анатольевич. Да, он сегодня красава. Потому что, Оптом брали. да, потому что Не я был научились. только с камерой и так ему помогал кое-где. Так что всем пока. И останетесь на ваших рыбалках. Вот такая рыба. Рыба вот такая вся. Короче, 7 сазанчиков где-то. Карася не знаю сколько. Все, до следующей рыбалки. Подписываемся на канал, не забываем. Комментируем. Всем пока.